Я думаю, что в двух президентских аппаратах смотрят эту программу, и в Москве, и в Киеве. Но они принимают свои решения. Я их понимаю. А, то есть не то, что они не знали, но такие в отношении того, как могут развиваться события на Украине. То, что произошло до сегодняшнего дня, и Минские первые соглашения, вторые соглашения, они не решили и даже не приблизились к решению основной проблемы Украины. И основные проблемы остались так же, как и были. Первая проблема – это экономическая проблема. И с каждым днем все более и более трудно, все более и более дорого будет вернуть Украину к тому, чем она была 23 года назад, не способна экономическим государством. Я еще напомню, Украина была самой развитой, самой богатой республикой Советского Союза. И в промышленности, и в науке, и в образовании, во всем, и в сельском хозяйстве. 23 года независимости его надо было сделать невероятно чтобы вряд ли, то есть надо быть обладать особым талантом, чтобы все это разрушить, разграбить, разворовать до того уровня, до которого Украина дошла сегодня. Минимальная зарплата Украины 42 доллара она ниже, чем в Зимбабве то есть одна из самых развитых государств Восточной Европы, с большим населением, культурным населением, сегодня соревнуется с самыми отсталыми государствами в Африке. Но все эти решения не решают этой проблемы. Вторая проблема Украины, кроме экономической, проблема власти. Украина все больше и больше приближается к тому состоянию, которое было на Украине в 1918 году. Когда те или иные банды под тем или иным названием на современном уровне управляют ей частично уже сегодня. А там он тот или а там он тот, и неважно кто и под каким знаменем, и под каким уровнем. Результаты те же самые камень убивает. Но это пока. То есть проблема власти, которая может принимать решения, которая может исполнять решения, сегодня на Украине самая серьезная проблема. Тот, кто стоит во главе Украины, этот президент, его никто не хотел, его никто не хочет. Его не хотели американцы, у него был сильно или европейцы, они все еще верили в эту полуистеричную даму с косой. Ну, используя шоколадные резервы, ему удалось все-таки стать президентом. Сегодня он президент только по одной причине, что все боятся, что если он упадет, то в Украине начнется такое. И поэтому лучше пусть он сидит, потому что иначе будет хуже. Но от сидения на посту президента ничего не меняется. Новое государство должно принимать решения. А он их боится принимать. Он не глупый человек, но он боится. И третья проблема, она ну, основная проблема. Нельзя решать проблему государства Силы воюя. Когда государство воюет силы, против части населения своего государства. То есть если Украина хочет и дальше быть государством, им придется рано или поздно начать договариваться со всеми. Как бы им это было не неприятно. Смогут они это сделать? Тогда начнется разговор и начнется дорога к восстановлению Украины. И не смогут? тогда Украина дальше будет продолжать скатываться по наклонной лестнице до полного развала экономического. И если, не дай Бог, это перейдет опять к возобновлению огня, ну, так потеряет еще одну-две-три области. В конце концов, они придут к этому. Рано или поздно, потому что другого пути нет. Но вопрос в том, сколько еще крови прольется и сколько еще бед упадут на население Украины, пока они дойдут до этого. Но иначе другого пути для Украины нет, практически. В отношении Молдовы. Те, которые заварили кашу они не упускают Молдову из виду. Вчерашний визит этому утверждали. Что вдруг Соединенные Штаты восплывали такой пук любовью к Молдове. При всем уважении Керри, я не уверен, что вообще знал и знает, где вы на карте находитесь, кто вы и что такое. Ну, американцы, у американцев своя культура и свое понятие географии. Так что средние американцы абсолютно не понимают, что там могут. Ну, Как-то недавно провели в Америке опрос на улицах, что они думают о положении в Грузии. 90% были уверены, что их спрашивают о штате Джорджия. И не понимали, что там за проблема. Ну, что делать? То есть, но на ваше счастье пока все заняты вашими соседями в Украине. Пока украинский конфликт не закончится, ни у кого нет ни сил, ни желания пытаться что-то сделать здесь извне. Я думаю, это свободное, самое удобное время для вас самим, без внешнего участия, решать свои проблемы. Когда же все закончится на Украине, в соответствии с тем, как закончится подобное решение, будут пытаться навязать вас. Если к тому времени вы будете сильнее, то это решение будет больше соответствовать вашим интересам. Если вы к тому времени еще раз и еще больше будете грызть между собой, всегда, как я сказал, найдутся те, которые захотят это использовать, и не в ваших интересах. Елена Ройтбурт, газета «Московский комсомолец. Молдовия». Если позволите, я к вам буду обращаться, как было принято в Советском Союзе, я к сейчас не можно. Я не привык к, ображению, к обращению по учёству, но мне я, это не мешает. Я понимаю, что в Израиле это не принято. Вот в продолжение темы. Не далее, как сегодня у нас была в редакции, давала интервью дама из политических кругов, известная своими э, унионистско-экстремистскими взглядами. Так вот, она нарисовала э, такой сценарий э, сказать, в продолжение э, украинских событий, что, э, ну, это не секрет, что э, как бы там столкнулись интересы самой демократической страны в мире э, и России. И э, вот она нам сказала, что э, Россия не остановится ни перед чем, чтобы отодвинуть э, НАТО от своих границ, поэтому следующим ее шагом будет нападение на Румынию. Вы посмеялись. А она говорит, а вот вы напрасно смеетесь, вот с вашей точки зрения. Вообще это хоть на йоту реалистичный сценарий. Насколько я разбираюсь в России. Россия рассматривает конфликт, который происходит на Украине, не как конфликт между Россией и Украиной, а как два конфликта. Один конфликт это между частями украинского населения, а в другой это конфликт между Россией и Соединенными Штатами, который случайно, так получилось, происходит на территории Украины. Одно время пытались это сделать на Кавказе в 2008 году. Теперь второй вариант более серьезный, все-таки Украина – это не Джорджия. Но, насколько я знаю, и руководителя России, и, насколько я понимаю, российскую политику, она не собирается воевать со странами НАТО, переходя, восточную границу НАТО. Она да, будет воевать, если по какой-то глупости кто-то из них решит, что они имеют право перевести эту восточную границу на восток. Но они этого тоже не хотят и не могут. А вопрос, а зачем России и Румыния? Пока все продвижения границы НАТО были на восток с одной определенной целью не, Россия никогда не собиралась и не собирается отодвигать эту границу границам 89 -го года, пока их Михаил Сергеевич не сделал очередную глупость этого не будет я не думаю, что Румыния угрожает России. И единственное, что угрожает России, безопасности России, это американские базы противоракетной обороны, если и когда они будут установлены в Румынии. Россия на это ответила, что румынские власти должны знать, что Россия, если будет от них реальная практическая опасность, она их уничтожит. Поэтому румыны должны принять во внимание, что будет на их территории, если эти базы будут уничтожены. И какое оружие будет применяться для этого, и какое оружие будет на этих базах. Яков, скажите, пожалуйста, кто такой Эдуард Ходос и не мешает ли его деятельность Израилю? Первый вопрос. Второй вопрос. Наш отечественник Либерман... В недавнем интервью Огоньков сказал, что ИГИЛ во многом надуманная проблема, что пару дивизий регулярной армии легко бы справился с ИГИЛом. Все? Пока да. да хорошо. Хода я знаю, я, по службе я встречался со многими людьми. Более достойными, менее достойными. Как я уже сказал, взорвав нескольких людей в Израиле, и покойного Немцова я с ним тоже встречался. когда меня спросили, что я о нем думаю, я сказал, что о мертвых говорят хорошо, ничего не говорят, я предпочитаю ничего не говорить. А когда спросили, а какое было впечатление о первой встречи, я сказал, что людям это не понравилось. Так что мне приходилось встречаться со многими людьми по долгу Десятки тысяч. И с Ходосом тоже. Нам он не мешает, это не наша проблема, это проблема Украины, это проблема Харькова. Мы в нашей истории народа нашего, а народ долго, мы не раз встречали евреев антисемитов. Были, есть и будут. Еще один. Можно выражаться степени его фантазии. степени фантазии других антисемитов. Так что нам он не мешает. Серьезный человек, прочитав ту Беллиберду, которую он пишет, отнесется к ней отнесет, соответственно. Мы уже пережили, пережили. за большую историю много таких изданий, много таких писем. В отношении того, что сказал Либерман по поводу вибилла, ну. Это я знаю давно. Это, это его высказывание в его стиле. Если говорить об ИГИЛе, ИГИЛ не представляет опасности для государства Израиля. У государства Израиля вообще нет никакой военной опасности от его соседей. Вокруг нас нет ни одной арабской армии. Единственная арабская армия, более или менее существующая, это иорданская. Большая проблема для нас. Египетская армия занята своими делами и никогда не представляла для нас проблем. А других армий нет. Была сильная армия у Саддама Хусейна, 80 дивизий было. Теперь эта армия, это была самая боеспособная арабская армия после Иорданск. Несколько раз на морях, а 48 я в 1948 году, в 1967 году, в 1973 году. Но и уже нет. А Иран ИГИЛ – это больше результат той ситуации, которую создали американцы с двух сторон. Наступление ИГИЛа на Северном Ираке Удачное. Произошло потому, что 2000 бойцов ИГИЛа обратили в политическое бегство 60 тысяч солдат, когда-то одной из лучших иракских армий. Американцы вложили в нынешнюю иракскую армию 20 миллиардов долларов. Сегодня этой армии не существует, она должна начинать сначала. Ее просто нет. 14 дивизий, из них укомплектованы 5, остальные на бумаге, чтобы получать деньги за каждого собора. Ну, так американцы умеют создавать армии для своих союзников. Я думаю, те, которые мечтают о том, чтобы они помогли украинцам создать свою армию, стоит немножко посмотреть, к чему это приведет. ИГИЛ — это около 20 тысяч бойцов, которыми, союзники которых — это суннитские племена, которые стали союзниками ИГИЛа после того, как посаженный на престол вместо Саддама Хусейна шиит аль начал подавлять, включая физической силой, суннитские племена. И они решили им отомстить, сохраняя свою жизнь. Но вы предупреждали не делать этого. Другая часть ИГИЛа, которая помогает, это бывшие офицеры когда-то сильной иракской армии, которую американцы выбросили на улицу. И они управляют. Мы их предупреждали, не разгоняйте армию. Хотите проведите чистку, наставьте ее. Они ее разогнали. Но это проблема Северного Ирака, это проблема Турции, это проблема Сирии, это проблема Курдов. До нас им далеко, и нас, группа в 10-15 тысяч бандитов, вооруженных русским стрелковым оружием, абсолютно не То, что они уже действуют в Ливии, я полагаюсь на нашего соседа, которого он послал Великий Аллах, Аль-Сиси, умеет справляться и с нашими, и с, любыми, и с его врагами. И я могу только поприветствовать его последнее решение, когда он объявил Хамас, а не только его военную организацию, как террористическую организацию. Насколько я понимаю психологию на Ближнем Востоке, то что последует за этим со стороны Египта что в отношении Хамаса, я могу только представить и приветствовать. Поэтому в этом отношении Ивет прав, что ИГИЛ на нас не представляет никакой помощи. Попытки американцев в американском стиле с воздуха решить эту проблему заканчиваются как всегда. ВВС не решает ни одной воздушной, проблемы, ни одной военной проблемы никогда не за одну войну. И поэтому американцы сказали, вот мы сейчас уже в который раз соберем новую иракскую армию, хотя бы пару подразделений, и тогда в апреле мы начнем на них наступление. Бог им в помощь. Или Аллах или мы к этому не имеем отношения, за сколько и как можно ликвидировать эту организацию. Я не знаю, может, Леб больше лучше меня разбирается в военных делах, и чем наши генералы и другие. Я так не считаю. Пожалуйста. Василий Шубаров. Господин Геров, может вернемся немножко к вопросам европейской безопасности на эту тему. В этом году 40 лет после Хельсинки заключительного акта исполняется, который закрепил границы после Второй мировой войны. Россия предлагает подумать и поразмышлять над заключением нового договора об европейской безопасности. Понятно, что Соединенные Штаты не в восторге от этого предложения. Европейцы размышляют, но пока без заметных шагов в этом направлении. Как вы думаете, в ближайшие 10-15 лет в этом контексте приведут к каким-то общему знаменателю? Или все-таки вот это перетягивание каната будет продолжаться между геополитическими игроками в этом регионе Европы. Спасибо. Я, э, я редко соглашаюсь с канцлером Меркель. Но то, что она сказала две недели назад, что Европа должна перестать противоставлять себя России, она должна решать и европейские проблемы не против России, а вместе с Россией по созданию единого экономического пространства от Атлантического океана до Тихого, как предлагает Россия. Я думаю, это говорит о том, что они начинают менять свое мнение, несмотря на давление вашего гостя вчера. И все-таки здравый смысл рано или поздно возьмет верх в Европе, и они поймут, что без России нельзя решить ни одну проблему в Европе, ни украинскую, ни молдавскую, никакую. Если они хотят их решать, они должны решать их вместе с Россией. Я хочу напомнить, что в 1938 году это была тоже попытка европейских стран. Решить проблему в Центральной Европе без России. Это было в Мюнхене. Чему это привело можно?